друзья, мы снова на Мальте. Вернулись мы сюда для того, чтобы сыграть плей-офф в плей стадию EPL и затем РМР. Сегодня у нас медиа день, мы его проведем традиционно вместе с ребятами, пообщаемся о том, чем они занимались вот все это время, что нас ждет в плей-оффе, какое настроение и много-много другое. А вы подпишитесь на канал прямо сейчас для того, чтобы не пропустить контент, который мы будем выпускать на протяжении двух недель, мы на две недели здесь. поставьте обязательно лайк, напишите комментарии и го смотреть влог. друзями. Ми сейчас знаходимося в practice room. Нічого не не поменялось. Це все та ж кімната, абсолютно буквально та ж, а що рядом со мною Вітя. Вітя, що ти делаєш? Привіт. Привіт. Доброго ранку всім. Складаю давай. Се ми готуємося до мети і настройки зараз підемо підключатись. Конфіги ставити тільки тоді. Чи правильно я розумію, що обидва турніри будуть проходити тут? В цьому готелі. В цьому готелі? Я думаю, що так, але там просто день між ними і вони не спіють нічого перенести, пересідати. Я думаю, що все буде. Дуже цікаво. Як, як ти думаєш, як пройде взагалі ця ця історія? Чи будуть якісь глядачі, фанати на фіналах яка? Як мені сказали, там на 100 чоловік зал. Тобто така домашня атмосфера Ну ладно, розкажи, як ти провів а, літо, як ти провів ці три тижні, а, бо ми грали найперші, найперша група і зараз вже, вже плей-офф, це три тижні. Ну, то у нас був тиждень вихідних, okay. Okay. там okay. Okay. я проводив час з сім'єю, там допомагав там, на ЗСУ щось, машини якісь ми купували, там всякі таке, волонтерствовали щось трохи. І потім провів час і м'яда і все в принципі. Yeah. Більше нічого такого не робив. Ти граєш дуже багато шоу-матчів зараз. Це якраз одна з частин твого волонтерства, так? Бо тому що ви збираєте кошти на ЗСУ на цих шоу матчах Так, так саме так. Там ну, це гарна ініціатива, мені подобається. Так, і, і... ніколи не важко там знайти якийсь лишній час, щоб відіграти, щоб принести якісь іпакти. Який був найцікавіший з усіх у матчів Мабуть, перший, де ще Валера вами грав. З Хетріком. Це ми в Копенгагені тоді були, до речі. Так, і Валера, і Хетрік, вони теж, як і ти, постійно грають, якісь шоу матчі, це дуже круто. Розкажи про Кінгін Legends, тому що ти теж вірвався у цей турнір несподівано, як і Саша. Як ви програли цей фінал? Що трапилось взагалі? Це було? Ну, в нас не було. Я не знаю, якої це Міксової синергії, яка має бути, щоб вигравати такі турніри? Ага. Ми були не на одній хвилі всіх і не вийшли. Особливо дві людини в цій команді були не на одній хвилі, як ми ну, бачили. Буває. А, як ти віднос, відносиш взагалі до цих сварок у Твітер? Ну не будемо зараз вдаватися у деталі, всі, всі все розуміють, всі все читали. Але як ти відреагував? Ну що це таке? Навіщо це після гри? Ну як відреагував? Ну, як ти сказала, що можна це якось було особисто більш политики. А як тобі суперники, як тобі легенди? Все ж таки, це е, гравці, які колись були найкращими, зараз вже завершили свою кар'єру. Деякі з них, як тобі про Ну, це, це дуже класно, класно. пограти з легендами. Я пам'ятаю, що я коли давно грав Китаї, там мають там перші ну, трайтус. І це а, але такі ага. життя, які цікаво пережити будь які ага. моменти, Тобто нема такого, що мені не цікаво зіграти в okay. тому. Мені завжди тобто цікаво. Okay. А чи був в тебе такий гравець, yes, колись, в yes. якийсь етап твого життя, ми, може yeah. Сам, yeah. на початку yeah. кар'єри, yeah. чи був такий гравець, на якого ти yeah. дивився і yeah. думав, оце Мо моя рол-моду, це, ну, я, я його фанат. Може, okay. був yes. такий? Може, коли етап в житті, коли я грав в Source, mm -hmm. мені дуже подобався mm -hmm. Владислав, коли А, я думаю, что там его мучить, Но а, не так, что я, я хочу играть, как я а просто как я в целом. И да? стал на каждом турнире дарят какие-то сувениры игрокам. Сегодня это... Что это? Это какая-то баночка. Это игра, наверное. Там еще были кубики раньше. у каждого есть своя штучка. Что тут у нас написано? Смотрите. Что там, Таня, написано? А, короче, Валера предположил, что это для покера. Возможно, будет какой-то ивент с покером, я не знаю. В конце будет в финале разыгрываться призовой все-таки за столом покерным. Ну, не, пока не понятно, очень интересно. сейчас, не, мы не настройка SSD, это вы настраиваете SSD, а я провожу вам сессию для GGB в Инстаграме. Вот а, прямо сейчас ребята отвечают в лайве на вопросы. Илья сказал, что ожидания турнира никакие, просто будем играть в Counter-Strike, что уже неплохо. А чего, вы, а чего вы местами поменялись? Я даже не заметил, мне Даня сказал. Что вот случилось? Вот, значит, случилось. У нас такие новые правила, новые нави. Ага. Новые нави. нави. Валера, с чем это связано? Чья это инициатива была? Это, это было связано с тем, что я не мог с Валерой проще болеть в центре. Ага. И делать в центре. Угу. Мы с Валерой много поддержек вместе. Да, пока сидели в разных краях. Ну, да, просто ну, да, не по Поэтому сейчас мы сели более, мне кажется, оптимально для нашей команды. Ну, типа, по позициям и по... Это Андрея была идея или как-то коллективная? Да, коллективно будет. Ну, вообще нет, точно не Андрей. Андрей, наоборот, <laughs> не хочет перемен. Не хочет Как-то ощущаешь по-другому себя? Ну, нет. нет, мы еще не играли. Ну да, вы же тренировались только онлайн, да? Поэтому, вообще, ну, вообще, все равно изначально, мне кажется. Uh -huh. Типа, это чисто может, наоборот, просто удобнее будет. Кстати, я могу это посмотреть монитор, валеры. Получается, тут будет сидеть Денис, нет, там Саша нет, так и так Витя так. в самый крайний. Нет, ты, ты Знаете что, мы снова на баре. Тут сидят люди, выпивают свое капучино и едят свои закуски. А мы пришли на мейкап в бар. Потом у нас будет фотосессия. И у некоторых игроков будет интервью. По-моему, Илья, Витя и отдельно Саша. Сейчас еще уточним, у Саша точно это будет происходить. Но пока видео день мало чем отличается от предыдущего. Тенечек. Мы пришли на пляж. Что сейчас будет происходить? Одному Господу известно. Зачем мы здесь тоже. Но это очень оригинально. За твоей спиной, Даня, просто пенсионеры спокойно себе плавают. И тут мы привернулись синтетических жерстей. Yeah. Oh, очень сложно. Мне глаз <плак> да. <плак> да. да, я не могу, просто глаза следят. Привели на пляж для фотосессии определенно. Как тебе эта идея? Нормально? Очень жарко. Очень жарко. Расскажи, Саш, чем ты занимался Тебя, три недели? Не перед плей-офф стадией после поповой. Три недели? Три недели прошло, две с чем-то. Я поехал, сделал зубы, вернулся, и мы тренировались. Больно было зубы делать? Не сильно, просто быстро и из-за этого очень много неприятных ощущений было. Я бы никогда на это не пошла, мне кажется, это очень страшно. Ну ладно, расскажи, как тебе Мальта? Ты тут столько времени уже провел, все уже изучил. бежать? Нет, не смог бы. Мне хочется обижать Мальту, но пока для меня она непонятна. Ну, остров. Да, то есть если даже пойти покупаться, то если хочется по-настоящему отдохнуть, то надо идти на платный пляж. Угу. А так. Или ехать на соседний остров, на как ты думаешь, вот ты уже провел какой-то анализ событий, которые произошли на групповой, все у вас, ну, пошло не, не сильно гладко, и мы там даже, когда сражались за слот в плей-офф, в принципе, не все от нас зависело. Вот расскажи, какие ошибки были совершены, почему тебе кажется, вот такое выступление было? Мне кажется, такие ошибки были совершены, потому что мы не успели подготовиться. Mm -hmm. Так как они играли в здании, сыграли больше браков с чем со мной. И даже если мы начали хорошо, мы там проиграли не самым сильным соперником. Uh, просто из-за недостатка uh -huh. наигранных каких-то раундов и, и в целом игры. Да. Uh, сейчас начались какие-то тектонические изменения. Многие пишут, и, в принципе, такая активная тема о том, что вы играете в Vertigo. Есть ли у, yeah. у тебя какие-то комментарии uh, по этому поводу? Что с Vertigo? Видим ли мы Vertigo от Na'Vi? Мы изучаем эту карту. Как тебе? Отлично вообще. Тебе нравится? Да я уже знаю все. О а кто главный противник вообще всегда был в команде? Ну, Андрей, да, был противник главным того, чтобы ИрТига присутствовала? Ну, он не то, что был противник, он просто говорил нам всегда, что надо успеть тренировать 6 карт. И очень часто мы могли там потерять какую-то форму на одной из карт. И у нас не, не хватало времени тренировать все uh -huh. А сейчас, когда появилось больше времени, мы стараемся как-то по чуть-чуть ее натренировать. Мы понимаем, что, скорее всего, мы ее не будем играть на этом турнире, но... Возможно, как однажды. Да, возможно, однажды. Когда-то. Как прошла подготовка? Как вы тренировались? Ну, Буткампа не было, мы это знаем, вы тренировались онлайн. Как прошла подготовка к ИПЛ и РМР? Более-менее. Ну, э, только вот в связи с последними новостями чуть она прервалась. Mm -hmm. Мы много от тебя видим активности в Твиттере. Что случилось на Кингвин Legends, если ты хочешь поделиться какой-то своей эмоцией, что, что, что тебе там было некомфортно в этом? Да, не, все было отлично. отлично. Был классный турнир, да. Вообще класс. Почему Майки Лили проиграл? О, да там ты не, ты не стрел, да. Там карта просто от Kingdom Legends, я не знаю. Все оранжевое, ничего не видно. Mm -hmm. Я так like, смотрела одним глазом. <laughs> в принципе, я была там, кстати, на Веню, как раз, когда вы играли. Да? Yeah? Yeah. Я приезжала <пишут> туда в Кингвин С Бэнксом, тусили. А, ну хорошо, ладно. А, ну, нам тут вот, снимают некие видео. видео прекрасно позирует на фоне моря, mm -hmm. поэтому я тебя отпускаю. Мы продолжаем, я не знаю, что у нас дальше будет. Какие-то фотки, наверное. В общем, что-то будет, смотрим в лоб. <пишут> Thank you very much. Thank you. We're Эти экзекуции окончены, а мы идем в гостиницу. Сейчас Саша будет давать интервью, а остальные, по-моему, уже свободны. Сейчас еще уточним. Погнали медиа день подошел к концу, не успев начаться. Завтра начинается турнир, но мы играем послезавтра. Можешь рассказать немножко о том, как выглядит расписание ребят в эти дни? А -а -а, мы сегодня после медиа буквально полчасика берем перерыв на покушать. После идем тренироваться. У нас сегодня полноценный прокдей. завтра такой же полноценный тренировочный день. И в среду мы уже будем сражаться с героиком. Что думаешь по поводу героя? Обычный матч для нас. Единственное, что, конечно, у нас чуть обстоятельства подкосили. Мы перестали тренироваться уже в прошлую среду. Хотя по плану у нас были тренировки расписаны вплоть до субботы. Но нам повезло, что у нас будет завтра... Да, день. нам повезло как раз-таки, раз да. Из-за того, что Лег сожилась э, следующим образом, что матч у нас только 28, го нам выбили, по сути, этим самым еще один день. И О, я надеюсь, дрейф. что... Да, Андрюша приехал. Значит, э, да, будем Интересно. бороться, будем сражаться. Наверняка героик сейчас может быть в чуть лучшей форме, чем мы. Банально, потому что в КС они побольше поиграли. Но у нас есть два дня, я думаю, ребята как раз таки это все может их закалит, разозлит и будем разрывать. Когда-то не так давно героики были нашим, нашим таким принципиальным соперником. А у нас было куча финалов с ними, полуфиналов, да, ну это еще было, там, в старом э -э, ростере. И эти матчи всегда нам приносили огромное количество удовольствия и интриги. И даже сами ребята отмечали, что как раз против героек им играть интересно, ну там, по определенным причинам. Поэтому, друзья, болеем за Нави. Впереди у нас э -э, сложный турнир, сингл элиминейшн, одно поражение и ты уже выбываешь. Поэтому, да, болейте за нами, подписывайтесь на наш YouTube-канал, пишите комментарии, ставьте лайк. Мне, кстати, постоянно предъявляют, ребята, сами не болеем, а за нами болеем. Все понимали. Да, поэтому всем пока.